Добрый день, уважаемые подписчики. Сегодня у меня автомобиль Ford Explorer 2013 года выпуска. Двигатель 3.5 бензин, автомат, полный привод. Пробег на автомобиле 113 тысяч километров. Заменю на нем масло в редукторе заднего моста. В раздатке сейчас менять не буду. В раздатке менял, есть видео. А вот в редукторе не менял. Поднимаю автомобиль и сливаю масло. Поднял автомобиль. Вот у нас редуктор. Редуктор маленький. Он с муфтой. Поэтому масло муфти и масло в редукторе меняется по-разному. Но масло муфти обозначено как на весь срок службы. Поэтому меняем пока мы только в редукторе. 3/8 четырехгранник. Конечно, здесь неудобно не откручивать, не заливать. Выкручиваю заливную пробку. Неудобственно, конечно. Так, ослабить ослабил. Теперь выкручиваю пробку. Ну, масло относительно чистое, хотя даже на заливной пробке на магните есть грязь. Промываю ее, протираю. И вот я не увидел сливной пробки. Я так подозреваю, что здесь масло сливается, возможно, вот через эту пробочку. Вот болтик крепления крышки. Нижний. Сейчас я его откручу. Нет, ничего подобного. Через это он не сливается. А так хотелось. Увидел отлив этот и решил, что он через него сливается. Ну ладно. Экспресс-замена масла, как и всегда, выручит. Сейчас возьму и через заливную пробку выкачу его. А этот болт закручиваю на место. Ветерок сорвался. Вот шланг тоненький через верх завел и в редуктор вставил. Вот экспресс замена вот такая вот вакуумная. Открываю, и сейчас пойдет масло. Вот оно, масло пошло. Пусть откачивает. Беру масло фирмы Motocraft, фордовское, 80W90. Номер для заказа идет, где он, XY80W90QL. Здесь он обозначен, вот он, GL5. Наливаю в нагнетатель и заливаю в мост. Масло я залил, лишнее стекло. Беру, закрываю пробочку. В
конечно, здесь сделано неудобно. Все, что получилось у меня откачать, возможно, емкость такая маленькая есть, это 900 грамм. 950, где-то около литра масла. Так, ну еще пальцем залезу, проверю. Да, масло нормально. По край пробки. Неудобно. Вот и все. Теперь все эти подтеки смываю очистителем карбюратора. И протираю. Вот и все. Замену в редукторе заднего моста я закончил. Всего вам доброго.